разжечь костер кресалом. Некоторые не верят, что можно разжечь кресалом огонь. Сейчас попробуем. Разжигаю второй раз в жизни. Надо чаще. Чук-чук-чук-чук. Не-не-не, там не часто важно. Ну я так делал. Когда постоянно искр много, и оно тогда зажигается. О, пошло. О, ого. Буквально Придавить сразу. важное. Подобрать хорошо траву, чтобы она была сухая, Шикарно. и придавить, чтобы плотненько было. И от искры загорается очень хорошо. Покажите нам поближе, что это такое. Это хорошие кресалы. Можно я по кресалю? Сейчас, секунду. Опасно.